Добрый день! Сегодня мы поговорим о печи Прага компании Экокамин. Печь представлена в одном цвете, в черном, покрашена термостойкой краской Муар. Компания существует более 20 лет на рынке. Печь панорамного типа, у нее 3 стекла, открывается ручкой. Очень легко. Внутри все футировано вермикулитом, что повышает температуру горения дров. Также присутствует вторичный дождик. Вот эти дырочки по задней стенке мы видим. Очистка стекла. Через технические отверстия сверху поступает воздух, нагретый на стекло, не давая прилипать саже. Вес печи составляет 190 килограмм. В задней части есть подвод воздуха из другого помещения, для того, чтобы не пережигать кислород в помещении, где вы находитесь. Подача воздуха осуществляется одним колесиком. Очень удобная ручка. В печи уже встроенная шиберная заслонка. Регулировка тоже вот здесь выведена, очень удобно, одним рычажочком. Кожух можно нарастить до высоты вашего потолка, а так стандартно 2724 его высота. Печь колосникового горения, чугунный колосник у нее присутствует и зольный ящик, который достается и чистится по заполнению. Также снизу можно подсушивать дрова. Гарантию на своей печи компания Экокамин дает 3 года. Печь 14-киловаттная, то есть обогреет 140 квадратных метров при высоте потолка 2–2,5 метра. У печи жаростойкое стекло с красивой голограммой. Ждем вас в нашем магазине на Софийской, 66. У нас огромный выбор печей, каминов, чтобы дарить тепло в ваши дома.